Стоп. Замечание за выход. Что ты идешь? Бой. Руки выше держи, но не опускай. Прямо не иди, двигай. Тебе надо переводить и держать его. Счетчик, куда ты вышел опять? Поехали. Дотягиваться нужно до удара. Дотягиваться максимум. Точнее, выше, право, через это, право. Чисто. Много машешь, не попадает. Ты бросать нужно потяжелее. Ваня, точнее попадает. Еще один. Макс Украины с минимальным направлением. Вот сейчас начинал хорошо. И снизу, да, я понимаю. Попадает. Вот здесь видишь снизу. Еще туда вышел, отошел. Надо что-то видеть, не смотреть. Он сюда засунул, сюда засунул. Макс тоже пробует. Вот он идет, закинь. Хорошо. Вот, все, нос с этим. Вот. Макс защищается. Время. Время. Вторую половину хорошо забрал. А в начале